Представь себе ситуацию, в которой ты наверняка оказывался не раз. Ты сидишь на совещании, и кто-то из коллег внезапно начинает критиковать твой проект, причем делает это едко, переходя на личности. Или дома, в разгаре спора, партнер бросает тебе в лицо обвинение, которое кажется тебе абсолютно несправедливым. В этот момент твое тело реагирует быстрее разума. Кровь приливает к лицу, сердце начинает колотиться где-то в горле, а в голове вспыхивает единственное желание — защититься. Твой внутренний голос кричит: «Ответь, оправдайся, атакуй в ответ». Ты чувствуешь, как слова уже готовы сорваться с языка, чтобы восстановить справедливость. Но именно в эту секунду ты совершаешь главную ошибку. Ты отдаешь свою власть. Ты становишься предсказуемым, а значит уязвимым. В мире, где все кричат, чтобы их услыяли, стоики знали секрет, который мы сегодня называем гравитас. Это понятие часто переводят просто как «серьезность», но его смысл куда глубже. Это вес. Это весомость твоей личности, которая ощущается физически. Марк Аврелий, император Рима, управлявший половиной мира, часто повторял себе в дневниках: «Сохраняй простую и скромную важность». Обрати внимание, не высокомерие, а важность. Истинная сила не в том, насколько громко ты можешь перекричать оппонента, и не в том, как быстро ты найдешь колкий ответ. Истинная сила в способности держать удар тишиной. Давай разберем конкретную технику, которую ты можешь применить уже сегодня. Она называется «Правило 3 секунд». Когда тебя провоцируют, когда тебя перебивают, когда мир требует от тебя немедленной реакции, остановись. Не говори ни слова. Сделай глубокий вдох через нос, посмотри прямо в глаза собеседнику, но не со злостью, а с спокойным интересом. И выдержи паузу в 3 секунды. 1, 2, 3. Только после этого, если это все еще необходимо, ты можешь говорить. Почему это работает? Здесь мы обращаемся к нейробиологии. В момент агрессии или стресса в твоем мозге активируется амигдала, наш древний центр страха и агрессии. Она запускает режим «бей или беги». Если ты отвечаешь мгновенно, ты говоришь под диктовку амигдалы. Ты выглядишь истерично, неуверенно, суетливо, но когда ты делаешь паузу, ты перехватываешь управление. Ты даешь время своей префронтальной коре, зоне мозга, отвечающей за логику и контроль, включиться в работу. Ты буквально гасишь пожар в своей голове одним вдохом. Но самое интересное происходит не с тобой, а с твоим собеседником. Когда человек атакует или провоцирует, его мозг ожидает немедленного сопротивления. Это привычный сценарий — действие, противодействие. Когда ты молчишь, ты ломаешь этот шаблон. Ты создаешь то, что психологи называют дофаминовым вакуумом. Собеседник повисает в неопределенности. Его мозг начинает лихорадочно искать объяснения. Почему он молчит? Он не боится? Он знает что-то, чего не знаю я? В эти 3 секунды тишины твоя значимость в его глазах взлетает до небес. Твое молчание становится громче любого крика. Ты не просто игнорируешь атаку, ты поглощаешь ее, как океан поглощает брошенный камень. Это и есть гравитас в действии. Ты показываешь, что твое внутреннее спокойствие невозможно нарушить внешним шумом. И поверь, нет ничего более пугающего и вызывающего уважения, чем человек, который полностью владеет своими реакциями. Теперь, когда ты научился держать первый удар тишины, давай поговорим о том, как ты занимаешь пространство. Вспомни момент, когда ты входишь в комнату, полную незнакомых людей, или заходишь в кабинет к важному начальнику. Часто ли у тебя возникает ощущение, что ты становишься меньше? Ты словно сжимаешься, стараясь занимать как можно меньше места, стать незаметным. Твои плечи поднимаются к ушам, взгляд бегает по углам, ища безопасную точку. Ты чувствуешь себя невидимкой, которого никто не воспринимает всерьез. Это состояние противоположно тому, что римляне называли «dignitas» — достоинство. Марк Аврелий давал себе жесткую установку: «Выпрямись сам, не жди, пока тебя выпрямят». Это не просто про осанку, это про геометрию твоего присутствия. Твое тело — это первый и самый громкий сигнал, который ты посылаешь миру еще до того, как откроешь рот. Если твое тело транслирует напряжение и желание скрыться, никакие умные слова не заставят людей уважать тебя. Техника, которую мы будем тренировать, называется заземление взгляда. Глаза — это пульт управления твоим статусом. Понаблюдай за собой и за окружающими. Неуверенный человек постоянно сканирует пространство. Его глаза совершают десятки микродвижений в секунду, перескакивая с предмета на предмет, с лица на лицо. Это инстинкт жертвы, нужно постоянно мониторить угрозы. Хищник, напротив, смотрит иначе. Лев не бегает глазами, он фокусируется.
Вот твоя задача. В следующий раз, входя в помещение или начиная разговор, сознательно замедли свои движения. Все делай на 20% медленнее, чем тебе кажется естественным. Когда ты смотришь на собеседника, не отводи взгляд при первой же паузе. Фиксируй взгляд мягко, но уверенно. Представь, что твой взгляд имеет физический вес, он тяжелый и спокойный. Не сверли человека глазами, пытаясь его подавить. Это агрессия, и она выдает слабость. Просто позволь своему взгляду остановиться. Почему это работает с точки зрения науки? Здесь в игру вступают зеркальные нейроны окружающих. Мы — социальные приматы, и наш мозг постоянно считывает биохимический статус других людей. Бегающий взгляд, частое моргание, суетливые движения рук — все это маркеры высокого кортизола, гормона стресса. Когда люди видят это, они бессознательно вешают на тебя ярлык «низкий ранг», «небезопасен», «слаб». Но когда ты двигаешься плавно, когда твой взгляд устойчив, а частота моргания низкая, ты транслируешь сигнал «у меня все под контролем», «мой кортизол в норме». Биологически мы запрограммированы подчиняться и доверять тем, кто контролирует свое состояние лучше нас. Спокойствие — это дефицитный ресурс. В хаосе современной жизни тот, кто сохраняет невозмутимость, автоматически становится лидером. Твое тело должно говорить: «Я здесь, я имею право здесь быть, и я никуда не спешу». Это и есть взгляд императора. Это не высокомерие, это спокойная уверенность в своем праве занимать пространство. Мы научились молчать и научились смотреть. Теперь настало время говорить. Но здесь нас подстерегает еще одна ловушка. Вспомни неловкие паузы в разговоре. Тишина повисает в воздухе, и тебе становится физически дискомфортно. Тебе кажется, что эту пустоту нужно срочно чем-то заполнить. И ты начинаешь говорить. Ты говоришь о погоде, о пробках, о каких-то мелочах, лишь бы не молчать. Ты используешь слова-паразиты, бесконечные «ну», «как бы». Ты оправдываешься, даже когда не виноват. Ты задаешь вопросы там, где должен утверждать. Сенека, великий стоик и оратор, предупреждал: глупость изобличает себя, когда говорит. Принцип, который мы освоим, — это умеренность. Человек, обладающий гравитас, никогда не говорит просто так. Он говорит редко, но каждое его слово падает, как тяжелый камень в воду, создавая круги. Он не разбрасывается словами, он их инвестирует. Техника для тренировки называется фильтр необходимости. Перед тем, как что-то сказать, пропусти это через сито. Действительно ли это нужно сказать прямо сейчас? Усилит ли это мою позицию или ослабит ее? Твоя задача — безжалостно удалять из своей речи все лишнее. Убери слова-паразиты, они шум, который глушит смысл. Лучше сделай паузу, чем заполни эфир звуком «э». Перестань использовать вопросительные интонации в конце утвердительных предложений. Когда ты говоришь «мы закончим проект к пятнице», повышая тон в конце, ты звучишь так, будто просишь разрешения. Скажи это утвердительно, поставив точку интонации. «Мы закончим проект к пятнице». Чувствуешь разницу? В первом случае ты подчиненный, во втором — хозяин положения. Научное обоснование этому феномену называется когнитивная беглость. Человеческий мозг ленив. Он любит информацию, которую легко обработать. Чем лаконичнее, проще и структурированнее твоя речь, тем умнее и авторитетнее ты кажешься собеседнику. Избыток слов, сложные витиеватые конструкции, оправдания и вводные обороты воспринимаются мозгом как шум. Мозгу собеседника приходится тратить лишнюю энергию, чтобы отделить зерна от плевел, и это вызывает раздражение и недоверие. Лаконичность — это маркер компетентности. Когда ты говоришь мало, люди начинают прислушиваться, боясь пропустить что-то важное. Твои слова приобретают ценность дефицитного товара. Вспомни, как говорят герои боевиков или великие лидеры в кино. Они не болтают, они роняют фразы. И именно поэтому их слушают. Начни практиковать это сегодня. Урезай свою речь наполовину. Говори только суть. И ты увидишь, как меняется отношение к тебе. Люди перестанут тебя перебивать, потому что будут знать, если ты открыл рот, значит, сейчас прозвучит что-то, что действительно стоит услышать. Обрети вес слова. Стань тем, чье молчание уважают,
а слова ловят на лету. Это путь стоика. Это путь к подлинной власти над собой и обстоятельствами.